Итак, ребята, сегодня мы будем проходить игру под названием Эмили. Ночная холодная подвале. И, кстати, да, всем привет, ребята, вы на канале моем. Короче, забыл имя. Сегодня мы будем проходить Эмили за 5 минут. И потом пройдем Ауна. Так, сегодня у подруги была вечеринка. сейчас. Много гостей. Сейчас. Так, заново. Как я помню, Топси сказал, что ручка была на тумбочке. Ведь так будет быстрое прохождение игры. Сейчас, погодите. Заново. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Ого, с первого раза. То есть уже с третьего. Нужно поскорее найти выход. Сегодня у нас будет концовка под названием Аун либо Макс. Я не знаю. Топси сказал Макс, а блогер другой сказал Аун. Ну конечно, блин. Главное ничего не забыть, кстати. Пока можно взять ведро. Твою же. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Фух, успел. Главное, хоть он вообще не заметил про открытый ящик. Я успела Ауну дать рычаг. Я назову его. Никто не был. Давай быстро. Угу. Он идет отправить инструментальный ящик. Это означает, что мы открываем уже третью концовку. Отлично. А, да, точно, блин. Кстати, я уже знаю, как сделать 24 вольта. И дверь этот не закрываем, ведь он может заметить, что я закрыл дверь. То есть, да. И хорошенько, что он ушел. Так, пока можно... Я думаю, пока можно перерезать их. Так. А не покажу. Я ничего не забыл, наверное. А не забыл. Здесь кто-то был? Так никто не был. Ну, вроде все на месте. Да.
И, кстати, нам не нужны кустачки и масло. Поэтому... Ведь поэтому нам он откроет. И нам не нужен пароль именно. Поймите. Так, щиток открыли. Можно сделать... Тут пока нельзя включить 24 вольта. Рыбкам привет. Твою же. Что за шум? Ремейчик. Всю, успел. Это, конечно, быстро. Что? Да. Погоди-ка. На тебе, попа. Здесь кто-то был? На тебе, попа. Все. Все на месте. Никого не было. Кстати, если что, у меня маска кролика я сам получил. Его можно посмотреть в видео Топси. Так. Ага. Я, если что, на всякий случай забыл. Другой. Отлично. Все, теперь сейчас Макс, а он нашумит. Сейчас он выйдет и скажет. Кто это там шумит? Вот видите? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Да. Это точно. Попробуй позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Братик, посмотри. Братик, смотри. Нашел телефон. Да, я уже... Нет! Ну какой Макс? Макс, открывай! Это из-за тебя он сбежал! Ну, конечно, мы ждали. Здесь свалить через канализацию, пока он не вернулся обратно. Блин, это что у нас? Блин, мне страшно уже. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Да, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Братик, смотри, я иду через канализацию. Вы сбежали от маньяка и помогли еще выбраться в другой мужик. 8 минут. А вы не получили? Эта концовка называется... Сейчас, погоди. А, да, и правда. Давайте еще раз. Ну, вы узнали, как получить его. Всем пока.